Добрый день, дорогие читатели! Предлагаю вам вместе со мной сделать замечательную детскую игру «Рыбалка». Для этого нам потребуется цветной картон, цветная бумага, клей-карандаш, ножницы, канцелярские скрепки, бамбуковая палочка, шнурок либо атласная ленточка, магнитик, цветные карандаши либо фломастеры. Начнем с того, что вырежем из плотного картона одну рыбку, примерно 8 сантиметров. Она послужит для нас трафаретом. Мы будем ее прикладывать к цветной бумаге, обводить карандашом, а потом вырезать ножницами. И все рыбки будут у нас одинаковые и ровные. Либо вы можете по своему усмотрению вырезать рыбки, какие вам захочется, от больших до маленьких. После этого, когда вы вырежете много рыбок, а вам их нужно не меньше 10, а даже больше, вам нужно будет их украсить. Вам помогут цветные карандаши, либо фломастеры, и либо цветная бумага. Предлагаю вам воспользоваться дыроколом и сделать вот такое вот веселое и яркое конфетти. С помощью клея и карандаша вы сможете их наклеивать на рыбку, и получится своеобразная яркая чешуя. Разукрашивайте так, как вам хочется, проявляйте фантазию, но не забудьте нарисовать у рыбки глаза и рот, и разрисовать их с двух сторон, если у вас плотный картон. Если же у вас тонкая цветная бумага, я предлагаю вам, когда вы разрисуете одну сторону, вторую не разукрашивать, а склеить ее потом с такой же рыбкой, а проложить между ними канцелярскую скрепку. Канцелярских скрепок вам потребуется столько, сколько у вас будет рыбок. Предположим, если у вас будет 20 рыбок, то 20 канцелярских скрепок. Когда вы разукрасите рыбки, каждую с одной стороны, вы их сложите между собой, возьмете клей-карандаш и промажете края рыбки, а потом их соедините, положите под пресс, они высохнут, и скрепочка будет внутри. Это нужно для того, чтобы потом удочкой ее поймать. Есть другой вариант. Если у вас плотный картон, вам можно будет просто насадить скрепочку на носик. Вот так. Когда вы разукрасите ваши рыбки, можно приступать к удочке. Для этого возьмите, пожалуйста, бамбуковую палочку, шнурок либо атласную ленточку и привяжите один конец к палочке. А ко второму конечку вашего шнурка привяжите магнит. Он должен быть небольшой и легкий. Когда будет все готово и ваши фигурки высохнут, возьмите небольшой тазик, поместите ваши рыбки в импровизированный бассейн. И можно приступать к тому, чтобы начинать рыбалку. Вот, например, первый улов. Либо другой вариант. Возьмите 4 голубых листа, склейте их между собой. Тем самым у вас получится импровизированный прудик. И положите на него в хаотичном порядке ваши рыбки. Можно начинать рыбачить. Удачного вам улова!